На поле я стояла, горько плакала. Зенита солнце ясное ушло, пахала я и сеяла, однако же ни колоска на поле не взошло. Здесь зависть след копытами своих оставила, там злое пировало воронье. Стояла я и плакала, усталая, на поле глядя, мертвое мое. О, Господи, помилуй сердце, Господи, мои пути всегда перед Тобой, ведь я бросала в землю зерна горстями, ведь для Тебя напрасных нет трудов. Даль осветили сполохами молнии. Я повторяла сотни раз вопрос, мне небеса ответили безмолвием, холодным светом равнодушных звезд. А утром я глазам своим не верила, так засветилась рожь, слепила взгляд, и все, что я для Господа посеяла, не мерою взошло, а во сто раз. О, Господи, прости же сердце, Господи, что огорчило грустью Дух Святой, ведь даже там, где комья были черствые, стоят колосья жатвы золотой. Не надо плакать, нужно просто верить, по-детски верить и в терпении ждать, и сеять, сеять, бесконечно сеять добро и правду, чтобы в срок пожать. Слава Господу!